На связи я, Никита Маншишура. И сегодня мы в этом... Вот Modern Warship. Вот. И я прикупил себе новый корабль Ярослав Мудрый, русский. Вот он. Вот. И сделал на него вот эту вот автопушку американскую. А сейчас я поставлю вот это. Вот, но, между прочим, ну, конечно, у него есть вот такой вот вертолет изначальный, но я взял вот такой американский, поэтому мы и полетаем на американском и посмотрим на этот корабль. Вот. Так, все, друзья, я вернулся, просто смотрел рекламку. Вот. Так. Так, каменный канал. Ну, пусть будет даже каменный канал. Вот мой корабль. Ярослав Мудрый, вроде бы как. Или Владислав, я не помню. По-моему, Ярослав. Хотя, в принципе, разницы же нету вроде бы. Я не помню просто. Кстати, у него довольно быстрый ход. Я попытаюсь этот бой не профукать, поэтому я воспользуюсь одним таким читерским, можно сказать, приемчиком. И я подплыву, получается, к нашему авианосцу. И все. Кстати, так. Посмотрим-ка так. Судя по всему, так, это у нас что вообще? Так, стопы. Так, одну скорость выключим. Так, стопы. Так, это походу китайский. Да, это китайский корабль. Кстати, тут очень хорошие ракеты Оникс. Это наступательные ракеты, вот. Они очень крутые, вот просто суперские. Вот, также тут есть вертушечка, получается. Есть вот такие вот, вот такой вот гранатометик. Но у меня сейчас в данный момент, находится американская вертушечка. Вот, и поэтому я, конечно, наверное, в следующем бою возьму русскую, но, в принципе-то, они ничем не отличаются, но хотя, в принципе, Кстати, это экраноплан. Корабль так называется, ну, точнее, не корабль, а вот этот вот самолет. То есть он, это не самолет даже, это экраноплан. Он летает над водой, но не сильно, не так, как моя вертушка. Так, куда мой корабль плывет? Так, он в кого-то стреляет. Судя по всему, это вот этот парень. Так, ну хорошо. Кстати, что это за пулемет такой интересный? Давайте его испытаем. Так, что это? Гау. Называется GAU. Ну, читается Гау. Или Джау. Я не знаю, как правильно. Вообще похож немного на минигану или на Гатлинг. Но это не он. Кстати, тут у нас, смотрю, тоже у этого корабля есть вертолет. Так, это что? Это адмирал какой-то. Так, адмирал... адмирал Григорьевич. Впервые вижу такой корабль. Кстати, походу я его... Нет, я походу с ним уже знаком. Вот, смотрите, друзья, мы уже смогли пережить атаку 2 кораблей благодаря этой вертушке. Но, если честно, такой вертолет изобрели первые русские. Он назывался Винтокрыл. Изобрели его еще аж в Советском Союзе. Вот, был он очень хорошим. Правда, нестандартным и, конечно же, мощным. Но, знаете ли, не всегда все идет по плану. И, как вы понимаете, вот так вот. Кстати, Оникс, да, у него вот это вот как штучка такая идет, как огонь такой. Вот, и получается, на самом деле такого нету. Вот, сейчас давайте побомбим. Я только что использовал. Кстати, хочу вам кое-что хорошее сказать. Я лично вам советую покупать этот корабль, потому что он, во-первых, быстрый, на быстром ходу, вот.
Но еще у него также есть у него есть торпеды, наступательные ракеты Оникс и много разных плюшек. Также у него есть, конечно же, вертушечка, которая помогает нам, можно сказать так, как сделать мини-поддержечку, что ли, ну или просто как капитулироваться из того места и помочь нашему кораблю. Но все-таки не забывайте то, что главное в морском бою это корабль, а не вертушка, поэтому, ну, да. И тут есть, получается, как я уже сказал, торпедный аппарат, вот, и обычные ракеты. Кстати, у этого корабля большой быстрый ход, то есть, ну, он, конечно, ходит поменьше, чем американский корабль, который был у меня в прошлом видео, но все же он тоже имеет довольно-таки большой ход, и лично я бы поставила этому кораблю 5, но, конечно, у него есть один минус, вот, но я бы, если бы был разработчиком, я бы, конечно, не повышал бы его цену, но сделал бы его как, ну, таким хорошим довольно-таки, оценил. Кстати, хочу заметить, если вы посмотрите на, можно сказать, вот это вот табло, где изображен мой корабль и где еще циферки тысячные, то вы там можете увидеть, получается, ну, вы там могли увидеть получается, там у него внизу есть такая штука. Я сейчас вам ее покажу. Я не знаю, как это правильно называется. Но вот если вы тут посмотрите на Ярослава Мудрого, то вы сами увидите у него спереди как такой, как бы это сказать, я не знаю, как это правильно говорится, но как хохолок, что ли, не знаю, как у петухов. Вот, что-то такое, да. Вот. Ну и я не знаю, брать ли мне аллигатор. Ну давайте вот с этим все-таки полетаем, потому что он как-то по мне, если честно, показался получше, но, блин, я не вижу тут смысла. Вот. И, друзья, кстати, у него вот есть такой торпедный аппарат. У меня, конечно же, есть еще и шквал. Если кто-то задавался вопросом, а где этот торпедный аппарат, то если что, вот это вам показывается, получается, внутрь, а сам этот торпедный аппарат вот тут. То есть отсюда вылетают вот эти вот штуки, торпеды. Так, и сейчас давайте мы, наверное, улучшим у него ПВО, потому что флакс это, конечно, хорошо, но кортит, хотя у меня есть Хилтнауф, очень мощный вот это и хитрол, вот, тип 730, ПВО 30 миллиметров, 12.7 миллиметров. 12/7. Ну, в принципе, большой калибр, конечно же, но тут он побольше. Вот. Ну, прям покрупнее. Вот. Вы можете, кстати, ознакомиться с этим кораблем получше. Я сейчас вам его получше покажу и скажу его оборудование. Ну, начнем с Оникс. Это торпедная батарея, вот такая вот, которая отсюда вылетает. 4 ракетки. Вот, Оникс, П-800 Оникс. Вот, потом у нас идет пушка, которая под названием АК-100, у которой снаряд 100 миллиметров. Ну, то есть вы вот посмотрите на ее ствол и вот, смотрите, сейчас посмотрим на ее ствол сблизи. Вот туда получается 100 миллиметров. Так, ну 100 миллиметров. Это получается 1 дециметр у нее патрон. Вот. Такой вот снаряд, но он, конечно, небольшой, но, блин, крупный. Это уже прям будет реально пушка, автопушка такая, можно так сказать. Вот, дальше у нас идет РБУ гранатомет. Вот такой вот спереди у нас стоит гранатомет, у которого так 1, 2, 3, 4, 5, 6, у которого 12 получается таких гранатометов, ну, точнее вот 12 снарядов. 12 таких, можно сказать, спаренных гранатометов. Причем гранатометы обычные, что-то наподобие РПГ, если вам пример так приводить. Но это не РПГ, потому что тут они
ну, конечно, поспециальней, но не сильно. Вот, ну, так что считайте те гранатометы, возможно, которые вы видели или с которыми у вас кто-то воевал. Вот. Потом у нас идет торпедный аппарат, как я уже сказал, и можно поставить, я могу лично поставить ВА-111 шквал 533-миллиметровый, вот, ну или, точнее, тут у меня сейчас стоит Т-53, вот, ну, тире 65. Вот, ну, то есть тут и Т-53, и Т-65, походу. Вот. Дальше ДП-65. Вот такая вот, получается, автопушка. Да, это автопушка. Вот. Ну, правда, знаете что? Там как-то сзади находится этот вот фонарик и, ну, блин, электрощит, так что, ну, при поломке, если она, например, подорвется, то подорвется сразу боекомплект с торпедами, естественно, кортит, и вот это получается электричество, то есть будет гигантский взрыв, такой здоровый взрыв, который понесет, как бы это сказать, то есть если тут взорвется, вот тут, то и взорвется здесь. Естественно, вертолет взорвется и тут. Но и во время этой цепочки весь корабль останется без сигнала и без света. Так что это на самом деле очень опасная штуковина. Но вроде бы этого не должно произойти. Я надеюсь, этого не будет. Ну и реально может в фонарь попасть. Вот. Ну и в электрощит. Вот. Там еще какие-то вот такие вот штучки. То значит, тут еще есть вот такие вот радары гигантские, просто вот здоровенные. Кстати, вот тут вот, я не знаю, как вам это показать, он просто у меня весь в экран не влазит. Вот тут вот сверху, тут получается, вот так вот можно. Вот тут вот сверху есть такой радар, и он, ну, примерно вот по размерам, как крылья вертушки. Так что, ну, реально, здоровый корабль. Вот там нижняя палуба, вот. Ну и теперь мы перейдем к Кортиту. Кортит — это, получается, система ПВО. У меня есть еще вот такая вот французская и вот такая вот американская. Но, кстати, у американцев, я не знаю, вы можете выбирать, что вы хотите лично. Вот, но Кортит, он и так очень хороший. Только у американцев, например, пулемет миниган Гатлинг. Вот, внутри у него снизу барабан. У французов просто пулемет такой, ну, тоже как Гатлинг, то есть там три ствола, вот. А у наших два пулеметика, ну, это не гатлинги, да, это не гатлинги, то есть два пулемета и радары, вот. Ну, естественно, у всех систем ПВО есть радары, вот. Ну и Оспри, ну а так аллигатор, вот. Вот такое вот вам краткое описание, ну как краткое, снимали мы, наверное, его 4-5 минут, вот. Может, конечно, и меньше. Ну что, давайте сыграем еще раз бой. Но на самом деле корабль, ну, мне лично он понравился. Вот. Он быстрый, мощный, качественный, красивый и так далее. То есть, ну, много у него качеств. Но вот, как я уже сказал, то, что может произойти взрыв этот корабль из-за того, что эта автопушка допустит осечку, он весь просто подорвется, вот. И будет большой взрыв, особенно, ну, вот в середине он будет большой, ну, то есть, как бы, спереди он, конечно, будет тоже здоровый довольно, но сзади он будет больше, потому что, ну, во-первых, тут у нас и боекомплект торпед, получается, вот, и вот эта вот автопушка, вертушка и так далее. То есть, ну, реально... Но главное, чтобы такого не было, потому что все-таки осечка это плохо.
Вот, и это опасно очень. Вот. Кстати, очень красивый этот вертолет, если вот так вот смотреть. Вот. Но я не знаю, выбирайте свои системы ПВО. Лично, ну, не знаю, что тут вообще должно быть главное, но все они одинаковые, если что. Если что. Кстати, давайте, друзья, мы сейчас сделаем одну такую штуку, которую я давно хотел сделать. Я хочу сбросить прямо на корабль. Я хочу сбросить эту торпеду. Кстати, друзья, можно будет ему прям на боекомплект скинуть. Но, правда, это все равно не поможет. Но так, пошла ракетка. А, нет. Она, видно, судя по всему, ну да. Просто понимаете, корабль не такого размера, как этот самолетик. Поэтому самолет, ну, вертолет, точнее, этот, он побольше. И получается то, что он этот, как бы это сказать, не знаю. Ну, у него этот, получается, падает, вот это, как это называется, господи. Торпеда падает, и она, получается, падает, ну, как в воду. А если бы он был поменьше, вот, например, как вражеский вот этот вот Апач, который у меня есть, вот, ну, на этом, конечно, вот он бы смог ее сбросить, но, опять же, у него нету, у него просто тупо нету, вот. И, кстати, друзья, могу вам сказать пару советов, потому что, я не знаю, как у вас, но лично у меня было много затруднений вот с тем американским кораблем, то есть, когда я должен был бомбить какие-то авианосцы. Ну, самый, как я уже говорил в каком-то видео, самый лучший и опасный, конечно же, способ, это просто его таранить, вот. А есть еще способ, нужно только этот способ, ну, вы должны быть к нему подготовлены, то есть представим образно так, есть вот корабль вражеский, вы должны взять, во-первых, мощный какой-нибудь там корабль с всякими торпедами, именно с торпедами, и после чего вы должны желательно стрелять, то есть встать к нему носом и стрелять по нему. А знаете, почему надо носом стрелять? Потому что у кораблей в носу лучше всего эта система получается. То есть, ну, он очень будет эффективен. Ну, то есть у него как там броня лучше, вот, и укрепление. Так что, ну, реально, советую вам брать с торпедами и бронированный, вот, ну и также мощный. И почему с торпедами, хочу вам пояснить, если вы не поняли. Ну, просто как у разумного корабля, у каждого корабля, по мне, должна быть система ПВО. Да, она, конечно, есть не у всех. Но ПВО не работает против торпед, потому что ПВО защищает корабль, танк, там, пехоту и так далее чисто благодаря тому, что она стреляет в небо. То есть будет лететь самолет, она его собьет, то есть попытается в него пострелять. Вот, там, ну, тут-то они такие, как упрощенные, вот. А в реальности это, 5 машин, вот. Ну, а тут это просто как пулемет и такие радары, все такое, всякие там пушечки и так далее, вот. И получается у этого, как его, у авианосца есть, у него есть система ПВО, но она не собьет торпеды никаким образом, никаким, и ничего им не сделает. Вот. Ну а вы, друзья, подписывайтесь и ставьте лайки под все мои видеоролики, также не забывайте их просматривать. Ну а сегодня я был вместе с вами, вот, на моем YouTube канале, и если вы смотрите этот видеоролик, если вы на этом канале впервые, жмите на кнопку подписаться и ставьте лайки. Ну а сегодня у нас был обзор, мини-обзор, ну, небольшой обзор на Ярослав Мудрый. Всем покашников!